Ну, у нас очень много молодежи, слава Богу. Это, в принципе, нас как бы здесь и окрыляет, и держится. потому что мы приехали сюда, здесь не было ни храма, ничего не было. Ну, вот была молодежь, была благодатная почва, на которой хотелось сеять, сеять, садить. И вот сейчас уже эти посевы дают сходы наша молодежь. Ну, первая воскресная школа, первый состав, это был до 50 человек детей. Сейчас уже многие вышли замуж и только этим летом у нас родилось пять маленьких деток, которые уже как духовные внуки, наверное, наши что ли, наших детей. Многие из них воцерковились, ходят в храм, поют. Кто-то еще к этому идет, но я думаю, что те какие-то зерна нравственности, которые мы им пытались привить, какие-то знания, они с собой взяли в любом случае, так или иначе. А что главное вы им доносите и какие из того результаты? Основы делаете? нашей православной веры. Веры наших дедов, прадедов, на которых всегда стояла наша Русь святая, и сейчас должна стоять наша Украина, потому что православная вера это наша вера. А основы любовь, добро, милосердие, твердость, стояние веры, твердость духа, и, наверное, простота, скромность, чего сейчас очень не хватает молодежи.